Идем, давай. Вроде тихо. Проходим. Объекты обнаружены. Действуйте, как укажет цель. То, что мы вот это уже в пути. Так, перемещение во времени, значит. Теперь мы в прошлом. Теперь мы узнаем, что произошло в тот день и после. Это мой шанс найти родителей. Я уверен, я чувствую, что они где-то здесь. Только это здесь очень растяжимое. Да, есть такое. Я вижу их. Они уходят, берите их. Миссия провалена, повторяю. Фух, в этот раз легче пришлось. Но патроны так скоро кончатся. Да, одним мачетом не справимся. Вот вы где. Ты еще кто такой? Костер Кавай. Ну, просто Костер. Кавай. Отец? Стоп. Реально, то есть? Меня не обманули? Я батя? А где мама? Она ждет нас. Наверное. Правда, она еще об этом не знает. Стоп, то есть это правда и аномальное создание? Реально, что это получается? Стоп, то есть ты ее батя? Похоже на то. Ты на вид едва ли старше ее. Ну знаешь, я отец чисто по ДНК, походу тут... Что произошло? Надо это прояснить. Ладно, валим отсюда. Здесь мне не нравится. Хорошо, идемте за мной, Бора тут недалеко.